Peace up, A-Town down. Yeah, yeah. Okay. Всем привет, дорогие друзья! С вами начинаю опять я разговаривать. Итак, мы продолжаем играть, и я себе поменял уже название YouTube канала. Так как у меня был Кайоши Ямасаки, много кто мог ошибок допустить при нахождении меня, поэтому я сменил на другое имя. Теперь у меня имя Фрокси, Фрокси. Итак, мы продолжаем просто играть дальше. Я вам посоветую, как всегда, канал, на котором много людей просто подписано. Часто розыгрыши бывают, ну и уведомления всякие интересные, я вам отвечаю просто. Это популярно все. Просто, не знаю, мне понравилось. Я участвовал в этих розыгрышах, мне удавалось иногда выиграть. Ну и, конечно, я создал свой промокод, в котором вы получите 20 тысяч вертов. И этот промокод называется у нас будет Proxy24. Вводите его до 3-го уровня. То есть, если у вас 1-й или 2-й уровень, он у вас еще будет действовать. А если он у вас уже уровень больше 3-го, то можете его не вводить, он у вас не получится. Итак, мы начинаем. Я вам просто расскажу, как я подымался, как и раньше было. Вот чисто я вспомню свое начало. Я вам просто буду показывать, как я развивался. Вот был бомжом. Но для начала начнем видеоролик. Давайте все разберемся. Для начала мы создавали аккаунт. Там вводили всякие буквы, цифры и все. Ну, конечно, не удавалось, потому что часто забывал. Приходилось снова. Тут вводите просто цифры, буквы, цифры. Ну, с какой хотите пароль, какой длиной. Я сейчас перемотаю, потому что, сами понимаете почему. Теперь мы можем увидеть нас, пожалуйста, введите никнейм игрока, пригласившего вас в игру. Мы вписываем, конечно же, Кайоши. Я вам буду очень благодарен, если вы напишите. Если вы еще скрин сделаете, мне в личку отправите, я ваш поклонник, я вам отвечаю. Мы его вводим, все без ошибок, иначе, понятное дело, что не сработает. И продолжаем. Кого пола будем? Ну, конечно же, мужчина. Мужчина сильнее, чем женщина, и бегает, кстати, быстрее, я вам так по секрету скажу. Так, введите промокод. Тут вы получите UT. Ну, давайте сейчас введем его. Мы его вводим. Итак, мы вводим Proxy 24. Вот так вот. И теперь далее. Так, вот мы получаем 20 тысяч. Это хорошо. Так, для начала будет нормально. В достижении 3-го уровня. Вот мы пока, как вы видите, бомжом стоим. Заспавнились возле какой-то дома. Непонятно какого. Я даже сам забыл, что это за дом уже. Поэтому мы можем идти, посмотрим, что тут за чекпоинт горит. Ага, так. Ну, понятно. Здесь у нас скутер. Хорошо. Здесь у нас ларек есть поесть. Хорошо. Здесь у нас чувак стоит. Подходим к нему. Опа, задание для выполнения. Смотрим, что тут у нас. Новый бизнес-центр. Ага, тут нам надо принести 50 коробок со строительного материалами. Ага, хорошо. Из этого мы получим 1x. Ну, типа опыт. Это даже хорошо, я вам хочу сказать. Еще и плюс 3000 накидкой будем получать. Ну, это хорошо, я вам так скажу. Так, наверное, возьмете, давайте скутер. Опа. Чего, походу, сильно плохо. Поэтому я надеюсь, у нас все получится. Ставьте лайки и подписываться не забывайте. Это очень все важно. Ну и смотрим, что он творяет. Ой-ой-ой, глядите, как его разнесло. Короче, давайте спросим у него, промокод ему нужен или не. Может, ему не надо он. Понятно, он отказывался. Вот это я не люблю таких игроков. Они часто игнорят чисто. Поэтому я не люблю таких игроков. Мне надо... Ага, так. Мне надо взять скутер, поехать на грузчик. Как я давно на этой работе не работал. Я вам отвечаю... А вот он нашел. Так, теперь мы едем на грузчика самого. Соответственно, так, сейчас перемотаем немного, чтобы быстрее было. Ой-ой-ой. Так. Вот мы приехали. Заезжаем прямо сюда, чтобы было красиво. Так, вылазим. Итак, гляньте, какой у меня скутер.
черный такой красавчик, гляньте. Ох, какой модный, вы видели? Я только родился бомжом за $250, зато у меня есть скутер. Так, смотрим. Так, не понял. Почему, что не так? Что не так, не понял. Не понял. А, ну-ка. Мне надо стоп-рент написать. Хорошо. Начинаем писать стоп-рент. Итак, пишем. Давай стоп-рент. Вы действительно хотите арендовать? Да. Не, отказаться. Блин, а скутер пропал. Ладно. Давайте попробуем. Я таких себе еще смогу купить. Так, гляньте какой. Так, ладно. Теперь можем... Ух ты, какой негр. Я шоколад не заискал. Так, начинаем. Как только мы сейчас завершим, нам должно, по идее, прийти уведомление, когда мы закончим. Но перед этим я вам расскажу просто историю. Я уже примерно 7-8 лет играю. Ух, конечно, мало зарплаты. Ну, я уже разобрался в РПшке. Советую всем, просто приходите ко мне в Фому. Или свяжитесь со мной как-то, я вас приму в Фому. Я набираю людей, которые еще не сильно опытные. Будем развиваться все вместе. Мне требуются замы отличные, которые будут онлайн вместо меня, если что. И помогать мне во всем. Как только таких найду, я себе таких поставлю. Ну, а так теперь будет нормально. Негр, конечно, я, да. Так, я перемотал, если что. Вот, опа, все, пришли мне, хорошо. Так, идем дальше. Мы выполнили задание. Теперь можем ехать именно прям, наверное, до Гарри. Вот того друга соседа. Так, хорошо. Так, наверное, мы сейчас завершим работу для начала. Или не надо? Ну, давайте переоденемся, чтобы было все по-красивому. Во. Так, теперь мы ищем спаун скутера. Скутер. Ох, подвисает. Вот. Подвисает, конечно, ребят, я вам отвечаю. Сильно подвисает. Ну, сейчас посмотрим, что получится. Так, оп. Ага. Хорошо. Это хорошо просто. Так, садимся на скутер. Давай, садись. Садись, давай. Ага, так, все, мы перемотали, все отлично теперь. И мы можем начинать просто ехать до Гарри. Так, я забыл, куда уже ехать. Надо ехать туда. Ага, вот, все, приехали. Так, подходим к нему. Так, первое задание мы выполнили. Теперь нам остается еще всегда на связи. Так, интересно. Так, приобрести мобильный телефон. Тю-то на изах. Че, мы не сможем купить? Так, мне нужно купить именно телефон. Телефон у нас 24/7 находится, то есть магазин. Так, теперь нам надо ехать до магазина. Так. Ну, по-моему, если память моя не ошибается, она находится там. Там. Так, тут, кстати, есть... это мой ларек был. Сейчас я-то уже его продал. Ну, это, кстати, мой никнейм в игре какой. Поэтому не забывайте подписывайтесь, ставьте лайки. Я говорю, я буду вам очень благодарен. Тут мой ларек был. Ну, потом я опять его возвратил, и теперь у меня опять ларек. Так, едем дальше. Так, нам надо 24/7. Так, мы вот его берем. Ага, так, заходим. Сколько там вход будет, интересно стоить. Сейчас глянем. Так. Заходим. Так, ух ты, гляньте, какие красота. Хлопья, смотрите. А говорят, бедно живут. Гляньте, шоколадки, гляньте. Ой-ой-ой-ой. Интересно, я это смогу все купить? Надо задуматься. Так, короче. Нам надо сейчас купить... что нам надо купить? Чел, ты что так на меня смотришь, Эл? Ну ладно, я за тобой слежу. Мобильный телефон. Точно, все вспомнил. Так. Или не надо было? Или да? Не помню.
А, точно, да-да-да, нам надо был мобильный телефон. Теперь мы покупаем, так, мобилочку покупаем. Айфончик сейчас такой приобретем, будет вообще топ. Так, ну, какой бы выбрать? Ну, давайте выберем... Ля-ля-ля-ля. Ну, давайте такой, опа, выберем. Я думаю, он будет нормальный. Оп, номер телефона. Да, так хорошо. Да, потом, если мы наберем больше 1000 подписчиков, я устрою розыгрыш на этот аккаунт. Потому что я буду дальше прокачивать, соответственно, видео. Это первая серия бомжа. Я вам отвечаю. Я буду еще снимать, только если будет актив хороший. Так, смотрим. Теперь. Ой, мы далеко поехали, но назад. Так. Доехали, вот, приходим до Гарри. Гарри наш топ. Он никогда нас не подведет, поэтому давайте сейчас мы его посмотрим, что тут у нас приобрести. Но мобильный телефон. Так, мы это выполнили. Теперь нам надо заработать 3000 на лесопилке. Вот это, ребята, я вам отвечаю, это даже лучше, чем грузчик. Ну, конечно, понятное дело, что не сильно так там. Но это, я вам отвечаю, очень хорошо даже зарабатываемая работа. Теперь мы едем. Так. Ну, это я просто ускорение делаю, чтобы вам было не скучно смотреть. А то, ну, просто вам будет очень сильно скучно сидеть смотреть. Как я чисто еду. Тут просто далековато она находится, как видите. Да, вот это вот такой путь идет туда. Еще и на скутере, если бы он так быстро ездил, как на камере, вообще было классно. Это даже не переводил. Да, вот мы ехали. Через горы, через поля, через реки, через горы. Вот так вот, мы уже приехали на место. Ну и как видите, мы прибыли на место. Да, вот это такая так называемая лесопилочка. Так, вот у нас ларечек есть. То же самое делаем, что и на грузчике. Так, ну, в принципе, можно опять бренд написать. Я допиваю апероль на пару Ой, я водильник. с фотками, а ты глазеешь на закатом. Ну и на этом мы завершаем наш видеоролик, поэтому подписывайтесь, ставьте лайк на канал. Я от вас жду просто отличный актив, вот просто я умоляю, пожалуйста, давайте. Я думаю, вам всем понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и всем удачи, пока.